Добрый день, дамы и господа. Сегодня мы ведем выпуск новостей из Украинского католического университета. Мы находимся во Львове. Сегодня 20 февраля. Нас прекрасно встретили. Все отлично организовано. Шикарный тур. А далее мы будем с вами делиться новостями. А сейчас ролик о погоде. Сегодня тепло, солнце, снег растаял, дождя нету. Ситуация в Львове спокойная. У нас музей новий, скажімо, молодий, не сильно фінансований, так розплавлять як, як мій. Тут ще більше дівчат, дівчата, може, хто хоче купити прем'єри. развлекательный комплекс для семей, но в Антарктиде. Что он будет себя включать? Это будет офигительный трек для любителей скорости и адреналина. Это будет э, экспедиция для любителей по посмотреть на Антарктиду, поплавать, пощупать моржей, если можно. Поскольку это семейный центр, обязательно приезжают там с детками, да, и развлекательный центр для детей, а также на его базе будет магазин с развивающими игрушками. Нет, потому нет. что как бы детям нужно развиваться, да, у нас игрушки есть, нет, которые, нет откровенно нет. тупые.